А сейчас я приехал на очень интересную встречу. Вот, будем знакомиться со Светланой. Кстати, пока что ссылочку я могу оставить ниже. Вы быстрее и первее меня можете ознакомиться. Вот, перейдите, подпишитесь, вот, потому что актуально для всех, особенно для тех, кто любит красивые ремонты, красивые дизайны. Вот, Светлана, она является руководителем студии у нас в Белгороде, которая как раз-таки занимается и дизайнами, и ремонтом, то есть дома, квартиры, в общем, недвижимость в целом. Поэтому ссылочку на Светлану я оставляю ниже. Переходите, а мы сейчас будем знакомиться.